Будет сейчас смешно, будет сейчас смешно, будет сейчас смешно. Еще две строчки, будет сейчас смешно, будет сейчас смешно. Пацаны, а я полю, Кавая, I love you, I love you, I love you. И для начала обычное знакомство жениха с отцом. Смотрим. Стой, нормально. Пап, привет, знакомимся. Это мой жених Вася пьет, пьет, меня ругается матом. И вообще он убогий, капец. А есть нормально? Ну да. вот ему да. Обычный случай в салоне красоты. Представляешь, говорю своему, купи мне iPhone, Купил. Потом говорю ему, купи мне iPad, Купил. Уже даже не знаю, что и просить. Все, я закончила. И я тебе ничего не скажу. Скажешь. Ничего не скажу. Скажешь, скажешь. В общем, сидим с моим в кафе так и... <плес> Наверняка каждый из нас в школе влюблялся в свою учительницу. Выйди, зайди нормально. возвращается с Евро 2012 домой. <laughs> Чусеп, еще пару шагов, и мы наконец-то у себя дома в Милане, представляешь? Да. Лука, а что это с нами за сумка? Я не знаю, открывай. Я не буду открывать, сам открывай. Я боюсь, давай вместе. Давай. Хлоп, тебя на коня! захватили самолеты. Всем стоять, это захват самолета. Я сейчас вас всех убью, если вы не скажете мне интеграл 9х квадрат. А я ж сказала, интегралы вам в жизни знадобляться. Боже, С любым из парней. Открой, пожалуйста. Конечно, петь. Угу. <laughs> Может, я там откроем? Сейчас. А я говорила мне моя мама ничего не умеешь, я даже бутылку не можешь открыть. Ну ты капец вообще как. Ну ты капец вообще, это твоя мама, да? понимаешь? Мама, посмотри на него, даже бутылку не может открыть. Ты сюда. Ты что, добил? Это ж пиво. Накануне выборов Барак Обама решил нанять украинского пиарщика. Значит так, Барак. Барак, Барак, Барак. Ну, для начала тебе нужно менять имя Виктор. Это беспроводный вариант, я два раза проверял уже. Шок, що ти сидів, поняв? Біля йолок не куди, біля вінків не кланяйся. Ану, скажи, увімкни. Увімкни. Ну, Тут попроще буде, так. Да. Ну і в кінці своєї передвиборчої промови скажеш про наш родючий чорнозем. О, ні, ні, не кажи, скажи афроамерикозем. За тебе, що ти махаєш, кинім гречки гречки, барак, ось так. Студенти, їм нічого не кидаємо на контракті. Гопніки один свою боки в барак, так буде краще. І тепер фінальні сува! Фінальні сува, давай! USA для людей. Я горжусь тобою, барак.